Здорово, ребятки! Сегодня будет такой небольшой опасненький выпуск. Сегодня у нас грандиозные планы. В общем-то, сейчас мы решили пойти по очень темному лесу. Очень темному. Чтобы вы понимали, вот. Я вообще не знаю, видно вам что-нибудь или нет. Сейчас у нас в Москве небольшой дождик. В общем-то, зачем я делаю этот выпуск? Делаю я его для того, чтобы показать вам, на что мы способны. Сейчас мы идем по страшному темному лесу на заброшенное здание. Там мы разведем костер. И, короче, все вы увидите дальше. А сейчас идем по лесу. Леша разбирается. Я недоступен, все, мне пофигу. Че, Лех, как вообще ощущение? Ну, немного страшноватенько. Ну, просто посмотрите на это колесо. Колесо. Это, ребята, полнейшая темнота просто. Идет пар, потому что холодно. На улице сейчас минус 5 градусов. По планам пройти по лесу до заброшенного здания, потому что дороги к нему нету. Вот. Дойдем до заброшки, походим в ночные комнаты, разведем костер и сделаем крутые фотографии. Это весь наш план. Но сначала надо дойти до него. Чтобы вы понимали, просто тьма тьмущая. Леха тоже снимает контент на свой канал, поэтому не будем ему мешать, а мы идем на заброшку. Ребята, камеру не могу поставить. Поставь ты уже. Ну, а как? Да как и камера не ставится. Вот она. Иди сюда. Короче, ребята, это полная попа. Мы уже минут 20 ходим по лесу. Вот. Просто лютый холод. Как вы видите, идет пар лютый просто. Вот. Сейчас по навигатору показывает, что мы почти дошли до заброшки. Вот. Разведем костер, погреемся. И там есть одна комната, там люто темно, туда все боятся заходить. Двухэтажное здание, предназначено, как я думаю, под больницу или школу, или детский садик, я не знаю. Вот. Лютый просто холод, я не знаю, с чего мы будем разводить костер, потому что трава вся, не знаю, посмотрим. Вот, поэтому мы отправляемся дальше в путешествие. Просто вот по такому лесу. Жестко, ребята. Я не знаю, куда выведет нас этот лес просто. Здесь, да, надо снег. Ну такой, не снег, а чисто такое, знаете, покрытие. Первый снег такой маленький. Вот. Какашка нравится. Капец, ребята, просто капец. Тут, кстати, еще есть собаки в этом лесу. Так что будем осторожны. Ребята, лютый холод просто. Руки уже отмораживаются. Вот. С Алексеем выбрались снимать вот такой вот контент. Никогда не было такого контента. Я вам обещал, что канал изменится, что контент будет все лучше и лучше. Поэтому, ребята, я обещание сдерживаю. Вот. Извините, что уже выпуска нет больше недели, хотя обещал 2 раза в неделю. Учеба, исправление оценок. Вот. Когда будут каникулы, я вам обещаю, видео будут просто очень часто, очень часто.
планов очень много, поэтому меньше слов, идем на заброшку и там уже продолжаем. Ну что, ребята, вышли на дорогу. Ну, короче, да, мы в лес специально зашли, чтобы заинтриговать вас. Ну вот на заброшке... Прям вообще. Ну вот на заброшке будет, ребята, уже пострашнее. Это вам не лес вот это. Там еще и кругом вода, там, если одно неловкое движение, и все, и ты под водой там оказался. Там же она водой окружена же. Да, подвалы, короче, все затоплены. Вот. А Идем, там холодно. короче. А? Там холодно, страшно. Где? Заброшки. И вообще. И, кстати, самый главный прикол, для чего мы туда идем, мы с ним разделимся и будем ходить одни. Чисто одни снимать все. Вот. Крутой монтажик будет присутствовать. Вот. И, короче, надеюсь, получится явно очень прикольно. Ребята, мы уже подходим к заброшенному зданию. Здесь люто темно. Люто темно просто, ребят. И мы сейчас идем просто и офигеваем, как мы там будем одни ходить. Это жестко, ребята. Вот это заброшенное здание. Ну, всем, короче, известное здание. Что я рассказываю? Мне кажется, тут каждый побывал. Ты че? А? Какие? Ну, я говорю, там предприятие обычное. Нам-то сюда. Я первый раз в темноте на заброшку хожу. Ты уверен, что ты хочешь один там ходить? Ну что, домой, да? Я думаю, да. Хорошо, что топовое освещение. Чё? Самый неподходящий момент, да? Изюм не крашен. Ну что, разделяемся? Сейчас. Да. Ты туда, я наверх. Все, давай. Никита. Да. Все. Ну что, удачи, брат? Давай, удачи. Давай, я наверх, ты туда, в самое пекло. Серьезно? Да. Написано мало заряд и все. Но далеко мы ушли. Пока. А ты можешь на телефон снимать? А как я тебе и так? Вот дебил, вторую камеру не разрядил. Пойдем сразу в ту темную комнату. Вот здесь. Чтобы вы понимали, ребята, это самая темная комната в этом здании.
отстань от меня, ё-моё. Мать Тереза. Не, не. А чё тут стены снесли? А, вон она, Саич, вон она. Вон она. Там, да? Да. Мы туда даже при свете боялись зайти. Сейчас я что слышу. Тут туалет, по-моему, был. Ну, скорее всего, должен быть. Типа здесь сортир. Тут сортир. Интегрую это либо больница, либо школа. Что-то одно из двух. Короче, ребята, мы оставляем здесь камеру одну. Вот. Пусть все снимает. Ребята, короче, мы оставляем одну камеру здесь. Вторая, к сожалению, разрядилась. Вот, и на нее не получится поснимать. Но хотя бы вот, если вот этот момент, вот, поснимать здесь. Давай пока найдем, что разжечь. Короче, ребята, костер в конце. Вот, будем разжигать на этом месте. Но сейчас пойдемте пройдем следующую часть здания. Вот. Которая у нас, собственно, еще осталась. Осталось у нас, я еще, так сказать, дофига. А? Палочка, говорю, еще сухая. Вот, смотри. Эту парашу сюда. Газета есть, отлично. Пакет 5 чипсиков, сухариков. Какули. 18+, надо будет потом замазать. Приятного аппетита. Да. Кто кушает, ребята, лайк. Приятного аппетита. Бензином или маслом, или бензином. Странно так. Чтобы вы понимали, ребята, я спускаюсь в подвал, вам показать то, что там одно болото чисто. О, еще одна плита обвалилась, вот эта. Какая? Вот это вот, следующая. Она раньше была обычная. О, лед. Я помню, мы зимой, короче, когда минус 20 было, мы по этому льду, короче, по подвалу ходили. Ну, если вот сейчас вода чистая, да, я вам так скажу, то что там достаточно глубоко. Вот, короче, такой подвал. Это я всегда мечтал по этой запрошке вот походить чисто в подвале. Ну да, блин, лед прям прочный. Ну да, очень сильно. Короче, отправляемся дальше. Пар просто. Идет и идет. Оу-ка, зарусь. Так, нижний этаж мы практически весь обследовали. Только там вот конфеты есть. В смысле? Погнали.
Ну что, ребята, мы переходим к финальной части нашего ролика. Сейчас будет поджог профессиональных мастеров. Вот. Сейчас будет фаер-шоу. Собирайте все, пожалуйста. Да, что это? Все, ну газету должны. Да. Вот, подкинь. Ты чё, пристал? Ну вот я тоже хожу. Бери её. Давай, почитай хоть газету. Сють костра. Сейчас что? Ты тоже это слышал? Давай. Ты сейчас мне сказать? Какой звук? Ну много костра. Мы не могли газету найти просто. Газет много найти и притащить. А то одна газета как не под мельфой лежит. Очень много костра. Да, ребят? Очень много. Прям дофига. Ну все. Ну все, заканчиваем. Выпуск окончен. Выпуск, ребята, на то окончен. Потому что ничего дельного я здесь, собственно, не наблюдаю. Пока буду выходить, поболтаю с вами давно. Не было... Да отстань от меня. Громко. Давненько не было таких разговорных видосиков. Вот. Ну сейчас прям подходящий момент снимать такие видео. Вот. Ладно, ребят, пойдемте еще на второй этаж сходим. Вот, потому что тут еще есть и второй этаж. Ну тут не особо. Ну да, тут не особо на втором этаже. Тоже все видно. Здесь уже все видано, провидано. Вот. Да и не так... Дырка. Точно. А? Точно видишь дырки. Да ты что думаешь, как ты будешь? А то все как вдвоем полетим вниз. Вот так? Тю. В принципе, не так высоко, не страшно. А, туда шагнуть хотел, ёлма. Куда ты шагнуть хотел? Туда. Врачила, что ли? Думал, там перед... Ну что, идем? Что я могу сказать? Клево. Офигенно. Вот. Давайте тогда на этой ноте, собственно, и подведем итоги. В общем-то, что хочу сказать. Заброшка прикольная, но очень маленькая и не такая страшная, там, как, допустим, Ховринка, вот, на которую, кстати, мы не смогли залезть, вот, по причине того. Расскажу, короче, про Ховринку немного. Короче, приехали мы туда чисто погулять, хотели просто залезть, ну, в само здание, да, погулять. Короче, там была огромная толпа пацанов и девок, вот. Момент. Спокойно, кто это? Алло, мам. Чего? Продолжаем рассказ. Ладно, минута неожиданно, переговоров. Короче, так вот, было куча народу, короче. Вот, короче, они все залезли, ну, даже Леха, даже Макс,
А я, короче, ну, остался за забором, потому что, ну, жопа-то чуяла, что-то случится. Вот, потом смотрю, они возвращаются, говорят, да ну нафиг туда идти. И, короче, представляете, как они туда зашли, мы встретили одну девушку, ей лет тогда 25 было, она рассказывала, что она, короче, крутой сталкер, типа по Санкт-Петербургу, там какие-то заводы лазила. Ну, короче, выеживалась как могла, типа, да сейчас я изи туда залезу, я сейчас изи там пролезу, короче, все сделаю красиво. Пролезла-то она красиво. Короче, мы ее... вылезла потом еле-еле. Мы, короче, ее туда залазили, короче, она залазит, мы ее под жопу, короче, пихаем. Вот, говорит, да я сейчас залезу, все красиво. В юбке была, тогда еще было лето. Вот, в прошлом году. Или в этом. В прошлом, по-моему, летом. В прошлом, да. Да. Вот, и, короче, мы залезли. Короче, только слышим, собаки лают, охранник. Она как стартанула, вы бы видели. Быстрее ветра убежала. Это в натуре, ребята, вы видели. Кстати, этот контент есть у Макса Пельгуя на канале. Сейчас будет такая вставочка, вот. Вы это посмотрите. Вот, пока буду разговаривать, вот где-то над головой у меня будет это видео идти. Вот. И, короче, представляете, когда мы шли уже обратно, потемнело, мы встретили одного чувака, который перелезал через забор. У него, короче, по-моему... Он остался один из тех. Представляете, там было человек 20, и 19 человек поймали просто. Один он остался. Один он убежал, и то весь в крови был, потому что там за решетку цеплялся, пока бежал. Короче, жестко. Я худею с этого просто. Поэтому, ребята, лучше посещать такие вот заброшки, чем лазить по каким-то реально опасным объектам, где, короче, куча охранников, куча собак. Но они же понимали, то, что они залезут, их по-любому поймают, они без палева не уйдут. Поэтому, ребята, надеюсь, вам понравился этот выпуск. Если хотите больше сталкера, где-то выживание в лесу, там какой-то поход на Покровскую пешком по рельсам. Вот, пишите в комментарии. Ну а с вами был Никита и Леха. Вот, всем спасибо, всем пока.